это обращение. Если у меня здесь написано четко и ясно, что нашему предприятию мешает работать правый сектор. <свят> В чем заключается, я не знаю. <свят> вот это положение появилось 31.07 прошлого года. Коммерческая тайна и так далее. Так. Вы ничего не имеете права знать. Особенно систему оплаты труда. В информационном бюллетене, когда директор говорил, что надо 5 марта, что все, все вы будете ознакомлены с зарплатами главного бухгалтера всех, всех, всех. Никто не знает, какая у них система. Это, это не не оклад. Оклад мы можем знать, а систему оплаты труда мы не имеем. Не Дальше не надо иметь семь пядей лбу, Взять баланс заработной платы. Убрали уборщиков всех. Ввели новую структуру. Да убрали отбавки у вас. Ввели еще Я новые. Подбавки, а Насколько чего? Это, это сколько грош? машин находится у них под сидушкой? То есть под... Под да. Под, под... Да. Да. И да. какие машины это? Сколько, бензин? сколько бензина. уходит? Следующий вопрос. Зачем нам нужна служба безопасности, когда он сказал четко и ясно на собрании Олег? Тот, кто украл гвоздь, тот вор. А сколько гвоздей ушло? И... За, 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 за... Вот статья имеется в русском замке Балакий, за нашу не Нелю Владимировну, что якобы нет? она будоражит коллектив и т.п. и т.д. Да. Шуры из Минскома о а боях негативный негативных и межпредприятий Дело в том, что Балакий. эта статья, если вы все знаете, тих -тих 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 -тих. она напечатано на правах рекламы. Вот здесь имеется пометочка. Вы никто не обращайте на нее внимания. Она проплачена. Где-то где-то пропишешь что мы Она проплачена. А это дала пресс-секретарь. Пресс-секретарь директора. Сестра нашего Киричука. Сестра нашего Киричука. А здесь наш доблестный научу. Что характерно, вот в этом положении, да, вот здесь нету погожена юридическая служба. Зачем нам такая юридическая служба? Когда без основания 5 марта, 5 марта этого года, первый раз директор нас всех собак, помните, да? Экономить воду, экономить воду, экономить газ. Все. А он собрал для того, чтобы поправить финансовое положение, вести четвергневку и за свой счет. Уже 8 человек пошло за свой счет на 15 дней.